Я сейчас находилась у нас на водоеме, ну могу при чистой героем Украины, потому что я в течение четырех дней тоже получал болезненные такие травмы душевные, видя вас у ну, себя в палаткой наклевая рыба коли не клевала, поэтому мне крайне было неприятно, честно вам скажу. Поэтому спасибо вам всем, что вы остались на водоеме с уважением ко мне, я так думаю. Поэтому я лично вам выношу свое признание. Спасибо, ребята, за поддержку, потому что не зимнего периода времени в интернете, у нас на спортфишинге нашим. Расскажу, что у нас делается в желтом. Мы сейчас в кратчайшие сроки сделаем ревизию, посмотрим, что у нас, какая рыба есть, большую рыбу отсадим в садки, пересчитаем, поднимемся, что с ней будем делать. Конечно, если у нас так будет дальше продолжаться э, безвыходная ситуация на водоеме, поэтому Лучше сделать паузу пока или поискать новый водоем. Ну, в общем, приложим все усилия, чтобы все-таки это клевое место все-таки существовало. Поэтому я вам дуже признательный. Спасибо вам большое, что вы до конца соревнований, до каждой минуты боролись. Поэтому э, спасибо Михайловичу, который всегда у нас есть спонсором. Поэтому я хотел бы его пригласить. И он дополняет все-таки воля победе. Это его номинации. От водоема Украинка был установлен приз за волю к победе и предусматривалось за четвертое место. Но, во-первых, я поздравляю всех с окончанием сложного турнира. Такие турниры тоже иногда бывают полезными. Я уже говорил ребятам, что, наверное, все перерыли в своих ящиках все, что есть за последние три года. На что-то пробовали ловить. Ну, короче, имеем то, что имеем. В любом случае, спортивные результаты есть. Поскольку у нас четвертое место заняла команда Алга, наша крымская, но у нее, для нее предусмотрен отдельный приз за бифиш по условиям турнира. Дальше вроде как приз должен переходить к пятому месту, но заняла команда Остров Крым. Понятно, что мы эти кубки домой не повезем. Поэтому приз за волю к победе вручается команде «Молодость», которая заняла шестое место. передай кому-то. Давай. Я поснимаю вас. Первый раз команда участвует в турнире, но тем не менее, молодцы, ребята, спасибо им большое. Есть у нас спонсоры, да, Алексей Михайлович, это генеральный спонсор нашего турнира. Ну вот еще компания Stalker Car Products передала нам за четвертое место свои комплекты фиксаторов для удилищ вот именно непосредственно, вот, я может открыть, эти фиксаторы ставятся потом, ну, коробочку вытянь. Николаю спасибо, ну, как бы, когда появляются спонсоры, любые эти, передают нам какие-то спонсорскую помощь, поэтому, Коля, спасибо тебе большое, мы тебе пока... Фиксаторы для удилищ, которые изготавливают, сюда ставится сигнализатор, ложится удочка, в случае на желтом, как всегда происходит непонятные родподы падают да, там, и так далее. Поэтому за четвертое место нарождается команда «Алга Крым». Боже, за волю победы я смотрел, удивляюсь, конечно, этим женщинам, Наташею и ну, Леною. Конечно, вы молодцы, нос он красный, Наталья. Мы всегда рады тебя видеть и Леночка вас тоже. Спасибо. Итак, Начнем в дальнейшем наше награждение. Итак, по Бигфишу. Так как правильно Алексей Михайлович сказал, по нашим э, правилам соревнований, конечно, победила э, по Бигфишу команда Хубертус, э, объединенная сборная 7800, 980. Ну, по условиям наших турнира команда не может взять две номинации, поэтому... Спасибо им большое, они передали эту номинацию команде «Алга» Крым. Очень приятно, первый раз на «Алгаоделенный», поэтому примите поздравления. Алексей Михайлович, если можно, помогите нам с награждением. А то Игорь у нас есть не справится, это тоже Игорь. Поэтому поздравим эту команду «Крым». Очень часто же это уезжают все призы. На Крымске половин место в Паровезе 2014 заняла сборная Хубертуса. Винница Украих Одесса. Давайте, ребята. Очень приятно. Бурные аплодисменты. Итак, второе место. Второе место заняла команда Монако. Ура! Ну, Миша, у нас всегда в призах, да? Поэтому и в конце сезона ты тоже как бы -то не мог Женька увести призы. Молодцы, ребята. Спасибо вам большое. Сдали последние э, сутки 10 дрыб. Все в зачете. Было удивлено или 11. 10 или 11, да? Итак, подключили участие в паровозе в 2013 году чемпионы. Обладатели уже такого знаменитого турнира у нас паровоза Паркинная рыбалка рыба 3 Город Криворог Они же становятся чемпионами паровоза 2014 Итак Ребята, огромное вам спасибо, что вы дождались этой минуты с тяжелыми, скажем так, погодными условиями, с тяжелой волей рыбы. И мне бы хотелось, чтобы вы не, не разочаровались желта. Мы этот вопрос будем решать. Я думаю, что мы подведем, сделаем. Давайте дорого. все вместе сделаем фотографии и закончим турнир нашел в 2014 году.